давай, давай, давай. Медвин в Африке, медвин Так, пошел ты на рабочий я, я, я и так молчу. Я молчу. Я считаю, кто тут собрался, это люди душой большой. Почему? Потому что они скучают за теми 16-17 годами своими. Кто что раз объединили. Я очень рад видеть всех. Я рад, что даже сдалека, как я более уже говорил, повторюсь, вообще сдалека. Он почитался с этим событием. Оль, только что ты молчишь? Мне, мне а очень приятно. Что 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 мне очень приятно. Я хочу через 5, через 10, 15, 15, 15 20 увидеть всех опять же. И если кто не приехал, чтобы они приехали сюда опять, потому что вот все сидящие здесь возвращают мне в те годы. Когда мне было 16 лет. Про это 16... счастье я имела в виду. Вот. Как, Когда как? мне было 16 лет, Дорогие я беды. не знаю, я пошел на детям, потому что у меня батя заставил. у меня на музыку не Но я, рад, что всех вас вижу опять. Вы меня просто вернули в те года. Я желаю каждому из вас здоровья. Это на первом месте. Я не хочу повторять сказанные всеми словами, потому что здесь сказали очень много хорошего и правильного. Я хочу пожелать вам чисто от всей своей души здоровья всем. Чтобы мы встречались очень часто, через пять лет, через десять, если захотим через год уже. Через Нет. каждый год, если будет желание. Я хочу, если есть здоровье у каждого, да. значит будет возможность встретиться. По желанию! Я, я скажу вам, меня, это, это не морка говорит, а я скажу что я люблю каждого вас. Очень люблю, потому что вы самое близкое, самое по возрасту и по душе. Люди, я хочу, чтобы вы были здоровы счастливы, и счастливы. И чтобы э, все ваши семьи, члены вашей семьи, и дети, и внуки, и мужья, и жены были здоровы и счастливы, чтобы вы всегда могли сюда с настроением приехать в нее ситуацию.